В общем, дела такие. Пришел курьер. Я просто еле дотащила это все, да. Принес цветочки. Красивые цветочки. Дальше. Ой. Я еще не разбирала, поэтому это вместе со мной смотрим. Тут много-много вкуснях. Так, наш дорогой наставник, поздравляем с днем рождения, желаем всего самого доброго, прекрасного, и пошло. Снежана Кухарчик, Коля Бас, Наташа Мартынович, Света Торлюк, Наташа Лагунова, Марина Савина, Светлана Шевцова, Аня Кривец, Оля Архипцова. Ай, девочки, спасибо вам большое-большое. Идем дальше. Так, тут у нас... Так. Ну, я же поняла то, что нужно будет что-то резать. Чуть-чуть сегодня голос мой вообще не в тему, конечно, да? Я присяду. Ну, уж как есть. Так, до меня дошло, что это за подарок. Здесь у нас биотопливо для каминов. На минуточку. Та-дам! Значит, тут у нас что? Я боюсь его распечатывать. Я покажу картинку. Это камин. Вот это вот Оля со Снежаной. Мы хотели камины себе купить такие на Новый год. Они такие классные, вам просто не передать словами. А теперь у меня этот камин есть. Класс. Я очень рада. Спасибо большое. Вот честно, я распаковывать... Я боюсь, что я потом хрен соберу. Но я потом распакую. Я распакую обязательно, а картинку... ну, вам же хочется посмотреть, я же все равно его не соберу. Вот, а картинку я обязательно скину. Команда моя, большое-большое вам спасибо. Спасибо. Просто капец как спасибо.